дорогие друзья, на сцене команда КВН ЮТУРУЛУС. Финал. Все привыкли к колянчика песням. Надо удивлять. Соу Николас. Let's begin, okay, guys? I just to say Where is my pizza, Are you stupid dog? <звук> команда КВН Ютурулус Wolf from Tambov, your friend. Let's go. И для начала представьте, хор турецкого ловит такси. А сколько, здравствуйте, сколько будет к театру? 50. Мужики, 50 в эту машину, 20 в другую. Представьте, парень, который впервые купил себе ускочил Друзья, вы, наверное, знаете, что многие деятели культуры становились известными только после своей смерти. Итак, где-то в квартире у Виктора Павлика. <свистит> а что вы смотрите? Даже на мою смерть пришло больше людей, чем на мои концерты. Представьте, экскурсовод в комнате кривых зеркал. А, ну что ж, группа, давайте пройдем дальше. С правой стороны вы можете наблюдать. С правой стороны вы можете наблюдать. Не, ну чумачечья экскурсия. Представьте батл между кассиршей супермаркета и человека, который лежит в коме. Представьте, парень, который вылетел с первого тура битвы экстрасенсов, возвращается домой на метро. Не, ну так а что, вокзальная? Наступна станция вокзальная. И чё у меня выгнали, непонятно. Чё выгнали? Непонятно. Представьте, парень, который нестандартным способом предупреда... пытается предупредить всех о беде. Так нет, да успеем еще забирать. Да? да, успеем, вы что? Да, наступили? ребят, ребятушки, <соцентричь> ребятушки а вы бы лучше тут не стояли. чего это? Вот а сейчас представьте, пожарник, который очень сильно любит смотреть на огонь. Помогите! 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 Представьте, каннибал в тату-салоне. Привет, я каннибал. Вот тут, значит, мне такую стрекозу в полный рост, чтобы улыбалась. Здесь кентавра, чтоб ноги брил, понял, в профиль А здесь Серега. Ну что ж, друзья, пришло время второй песни от нашего Николя. Let's go!

Угадаем, кто из них дебил? Я называю не хочу. <свист> Алюминий, я вызываю тебя. Самушицкий дождь, Аллилуя дождь из мужиков. Эй, эй. Мужик. Представьте, каннибал, вернее Кентавр, который курит трубку на уроке географии в школе. Кентавры, которые курят трубку на уроке географии в школе. Их осталось так мало. Это мужицкий дождь, аллилуйя, дождь из мужиков. Эй, эй, мужицкий дождь. Друзья, все вы знаете выражение «рыбак рыбака видит издалека». Итак, смотрим. Борька, да я тебя издалека увидел. Это мужицкий дождь. Аллилуйя в из мужиков. Эй, эй, мужицкий дождь. Дорогие друзья, что хотелось бы сказать в конце. Неважно какие у вас проблемы, трудности, главное смотреть вперед издалека.